Монтаж мы, как установить, дальше покажем вам. Применяется два лайфхака у нас здесь, новые разработочки. Ну, не новые, ну вот трубу, допустим, мы сделали под тройничок, поставили трубу. Труба очень тяжелая, кронштейн нам поставить негде, то есть его вообще негде там закрепить. Тут стена у нас из кирпичика, она защищает у нас противопожарную, выполняет защиту. И там везде кронштейн прикрепить негде. Поэтому мы применили трубу и применили новую технологию засыпки потолочной разделки. Усовершенствовали ее. Дальше мы на видео покажем. Значит, что мы разжигаем камин. Разжигаем. Как у нас работать будет, я не знаю. Вот такой уголочек мы применяли на потолочной разделочке. Никому он не нужен, остатки. Вот, сожмем. Бумаги нам понадобится много. Обычно надо разжигать берестой. Сегодня я не буду никаких там историй рассказывать. Сегодня мы маленько устали, попали на конек и применяли там тоже новые разработки. Показывать их не будем. То есть там просто, скажем, не то чтобы некрасиво, ну нечего показывать. То есть сделать мы, задачу мы поставленную решили. Работа у нас получилась, но показывать не будем. То есть, потому что кому-то понравится, кому-то нет. Сейчас мы наложим бумажки побольше, чтобы у нас она горела. Обжигать мы будем ее первый раз. Она у нас, возможно, будет, ну, как бы сама обгорать, будет дымить. Желательно вообще рекомендуют ее поставить на улице, обжечь. Ну, потом, когда при монтаже она морается, грязно, то есть не всем как бы нравится. Не знаю, сейчас посмотрим. Снизу положили плиточку, плиточник пришел, положил плиточку. Стеночку мы выполнили. Бумаги побольше не жалеем, то есть чтобы у нас гарантированно разгорелось. Все, мы сейчас тут подожгем. Там вот подожгем. Бумага что-то плохо горит. Труба у нас на камине применяется 150, диаметр внутренний. Тяга должна быть хорошая. Вот мы прижимаем. Ждем, пока разгорится. Значит, что? Лайфхак какой у нас? Труба поставлена. Сейчас мы на видео покажем. И ставим потолочную разделку, засыпали мы там красивым таким камушком. На видео мы сейчас это покажем. Применяйте, пожалуйста. Кому понравится, ставьте лайк. Очень просим вас об этом, потому что как бы, современный мир это требует. Там лайк, там отзывы, все такого. Все, вот смотрите, все заработало, все работает. Все, давайте. У нас лайфхак. Вот у нас печь-камин выполнена. И допустим, у нас когда стоит тройник, здесь у нас внизу капельник. Выполняем мы вот такую трубу. Мы ее взяли просто трубу на 89, там не знаю, покрасили черной термостойкой красочкой и вот так сделали. То есть роль она какую играет? Она не дает провисать трубе. То есть большая нагрузка, большая высота. Кронштейн нам прикрепить некуда, ни к камину, ни к печке мы не можем. Вот стеночку выполнили, вот смотрите, такая красивенькая у нас. Видите, просто замечательно. Все, вот. Выполняем его с кирпича под решивочку. К стеночке, от стеночки ступаем 5 сантиметров.
И вот у нас такой лайфхак. Вот мы крепим, чтобы, допустим, стеночка у нас не жесткая, чтобы она не упала. Ставим на 4 кирпича, 4 ставим саморезика и лента перфорированная. И делаем. Для чего это делаем? Чтобы стеночка как бы жестко стояла. То есть ее, возможно, там будут убирать, заденут, она может как бы раз наклониться, упасть. А вот эти ленты не дадут упасть. Все, дальше сейчас мы поднимем еще несколько рядов и приступим к установке трубы. Ну, все там дальше по стандарту. Здравствуйте. Значит, снова у нас печка, снова установочка, снова необычная дизайнерская лайфхак, там разработочка у нас получилась. То есть обычно, когда мы делаем проход перекрытия, мы выполняем там базальт, делаем, чтобы у нас не просыпался керамзит, делаем керамзит. После керамзита, допустим, мы ставим обычно вот, где когда на втором этаже у нас выходит, делали вот такую ответную металлическую, железную, оцинкованную, то есть делали, чтобы спрятать вот этот, скажем, керамзит. Но нам это делать надоело, у нас как бы все вот это приелось, мы решили что-то изобрести новое. Вот, пожалуйста, новый лайфхак. Мы, допустим, проход перекрытия выполнили, потолочку чуть подрезали, сделали базальт, засыпали керамзитом, оставили его так буквально 3-4 сантиметра и засыпали вот таким камушком. Это белый щебень, такой блестящий, с каким-то цветным камнем. Название его не знаю, просто попросил, люди купили. Вот. И обыгрываем, допустим, вот этот, допустим, делаем само дерево, обыгрываем, допустим, любой плинтус, любой внутренний уголок, любой, что вам понравится, ну, любую красивую дощечку. То есть обыграли, сделали ее по периметру, все ровненько. Все, и засыпали. Смотрите, прекрасно просто получается. Просто преображается. То есть, допустим, мне даже самому понравилось. То есть это необычная как бы печка. Вот печка обычная, а как бы вот, допустим, чуть-чуть там вот сыпанули этого щебня. Все красиво получается. Все, вот, пожалуйста. Смотрите, как это выглядит поближе. Вот смотрите, красота какая. Вот обычную мы дощечку такую. Это получается уголочек такой внутренний. Вот, внутренней буквой Г применили. Вот, прекрасно просто.